Всем привет, это SPL Lab. Сегодня мы поговорим об измерительном режиме музыкальных сигналов низкочастотных режимом AVG. Открываем программу. Вот, в общем, вот этот наш режим. Значит, что стоит сразу сказать? Режим предназначен, в отличие от режима SPL, для замера именно постоянно изменяющегося сигнала, такой как музыкальный. Основное отличие состоит в том, что замер происходит быстрее. То есть данные обновляются быстрее не один раз в секунду, как в режиме SPL, а 2 раза в секунду. За счет этого появляется гибкость, можно изменяемые сигналы, такие как музыкальные, измерить более четко. Вот. Значит, пробежимся по основным элементам, которые у нас тут есть. Запуск, остановка замера, сброс настроек, загрузка настроек по умолчанию, количество каналов измерительных до 4 у нас может быть, соответственно, округление до 1 или до 2 знаков после запятой. Вот, значит, дальше время замера у нас может быть. Ограничение по частоте. Аналогично режиму SPL мы устанавливаем значение, выше которого у нас не будет программа видеть пик. То есть, если мы поставим 70 Гц и, допустим, сигналы, пики спектра будут у нас выше, то просто программа их не увидит. Если мы поставим галочку «Определять пик», то при подаче сигнала выше заданной частоты, мало того, что он не будет у нас учитан при расчете результата, так еще у нас будет результат невалидный, то есть он подсветится у нас, соответственно, частота подсветится и общий результат подсветится красным, то, что мы не выполнили критерии замера. Значение период. Если говорить просто, то, скажем так, в соревнованиях в России, таких как АМТ, допустим, в основном это 4. А для dB-драга, то есть зарубежных соревнований, это 1. Что значит это значение? При замере у нас считается результат 2 раза в секунду. То есть каждые полсекунды у нас обновляется текущий результат. Вот сейчас мы запустим. Еще момент. У нас, в отличие от SPL, здесь у нас всегда будет обратный отсчет перед началом замера, так как участнику нужно подготовиться, чтобы с самых первых секунд хорошо стартануть. В отличие от режима SPL, где мы можем 1 секунду только дунуть за все время замера, а остальное время ничего не делать. Тут нам нужно весь замер быть на чеку. Так вот, запустим. Сейчас мы увидим обратный отсчет. И вот пошел замер, вот здесь вот у нас текущий результат, это результат средний. Текущий результат вычисляется по амплитуде пика текущего. Соответственно, общий результат является средним арифметическим за все время замера. Вот сейчас у нас стоит ограничение в 70 Гц. Так вот, в случае, если период равен единичке, то для расчета среднего, вот этого общего результата зеленого, берется каждое значение. Если мы устанавливаем период равный 4, то будет браться из 4 максимальное значение. То есть, соответственно, уже требование к поддержанию высокого результата во время всего замера, требование к отсутствию провалов, оно уже как бы снижается, то есть попроще становится. Мы можем в течение 2 секунд, если у нас стоит период 4, мы можем дать небольшой провальчик, но и при этом у нас за эти 2 секунды будет взят максимальный результат. В общем, с этим значением можно экспериментировать. Оно не ограничивается 10, можно взять там даже вбить от руки сюда хоть 20, хоть какое значение. Но по-простому скажем, что единичка это dB-драг, 4 это АМТ. Диапазон амплитуд. Но это вот по сути дела и есть тот самый бас рейс, когда мы можем сюда там вписать 139,99 максимальный результат. Также мы можем и снизу ограничивать. Если общий средний результат, не текущий, а общий средний у нас выйдет за эти рамки, то опять же тогда замер будет невалидный. Целевая частота. Я рассказывал про этот параметр в режиме SPL. Здесь мы устанавливаем некую частоту, ниже которой результат будет увеличиваться искусственно на значение целевого коэффициента.
а выше будет, наоборот, уменьшаться. То есть, допустим, мы хотим сделать класс, где у нас должны быть машины там до 30 вообще герц давить, а все, что выше 30 герц, будет у нас уменьшено на 1 децибел на каждый герц. То есть запускаем замер 147. Хотя в реальности у нас здесь, если мы не будем устанавливать эту частоту целевую, у нас здесь с вами гораздо больше. 157. Понимаете, в чем дело? То есть, а если же мы, наоборот, дадим более низкую частоту, то есть, допустим, там 25 Гц, то у нас будет результат, наоборот, завышен. На значение, чем ниже частота, тем больше. Вот, вернем 30 Гц. Вот, увеличился результат тоже на 1 Гц. Вот это значение вот этого целевого коэффициента, он как раз определяет, насколько децибел на каждый Герц будет уменьшен результат, если он выше, или увеличен, если он ниже. Далее калибровки. Classic или Magnum. Termlab Classic старенький, серенький и новый черный. Далее, значит, счетчик тонов, ну, он работает совершенно так же, как в режиме SPL, то есть у нас во время замера должна выполнить требования участника. Иначе у нас результат будет невалидным, он будет, будет фон у него красный. Здесь задается минимальная продолжительность тона в секундах. Здесь максимальная продолжительность, не больше скольких секунд, там, допустим, от 1 секунды до 3 секунд. И количество, соответственно, сколько должно быть разных тонов во время замера. Ну, здесь я не буду к этому отдельно возвращаться. Можете посмотреть видео по режиму SPL, там замер показан. Вот. А дальше хотелось мне отдельно остановиться на вопросе спектра. Давайте вот сейчас запустим замер и посмотрим вот такой вот момент. Вот у нас тон 40 Гц. Берем, изменяем частоту на 41. Но у нас по-прежнему показывает 40 Гц. Почему так? Начинают говорить, что программа не учитывает нечетные частоты, какие-то там теории заговора на этот счет строить. Все на самом деле просто. Дело в том, что в режиме AVG из-за того, что он данные обновляет быстрее, чем в SPL, не 1 раз в секунду, а 2 раза в секунду, у него разрешение по частоте в 2 раза меньше. То есть каждый столбик — это 2 частоты. 40, 41, 42, 43. Поскольку сейчас сигнал немножко искажен, он перескакивает. Давайте увеличим амплитуду, дадим 45 Гц. Видите, он показывает 44. То есть вот этот столбик — это сразу 2 частоты. Здесь просто для простоты пишется четное значение. На самом деле можно написать 44-45 Гц. Вот если мы уменьшим до 44 Гц, у нас все равно столбик остался тот же самый. Но частоту мы подавали другую. То есть что 45, что 44, столбик один и тот же. Далее. Давайте разберем другие настройки. В принципе, они эквивалентны режиму SPL. То есть у нас здесь табло, осциллограмма, спектр. 3 части, которые мы можем включать, выключать, как нам удобно. Значит, для спектра мы можем включить выносное табло. Это стандартно для всех режимов. Если у вас подключен в этот момент второй монитор, то вы автоматически увидите табло на втором мониторе. Отображение дополнительной информации скрывает или отображает вот эту нижнюю строчку, где отображается частота и текущий результат и таймер. Далее осциллограмма, тоже мы можем отобразить, спрятать. Либо мы отображаем текущую форму сигнала, либо мы отображаем значение во времени. Аналогично с режимом SPL. Спектрум — все то же самое. Логарифмическую шкалу включить-выключить.
автоматическое масштабирование по оси Y, то есть если у нас эта галочка снята, то масштабировать будет согласно указанным значениям. Если же галочка установлена, ну, это надо включить замер, то тогда спектр будет автоматически масштабироваться, чтобы мы всегда видели пик. То есть вот сейчас мы, если подадим, соответственно, если мы возьмем там 130, видите, у нас уже идет превышение, мы не видим. Мы ставим галочку авто, мы все видим. Вот. Далее цветовые банки. Мы можем сохранить текущую кривую спектра, допустим, вот мы их сейчас две сохраним, одна и вторая. Вот мы сохраним их. Две кривых. Остановим замер, сбросим. И у нас, соответственно, сейчас вот два спектра, мы их видим. Мы можем их скрыть, показать. Мы можем экспортировать в CSV файлы для последующего открытия в Excel или сохранить в виде внутреннего файла, внутреннего формата приложения, чтобы потом загрузить их обратно и также показать. Это тоже стандартно. Значит, это, соответственно, диапазон амплитуды отображения спектра, это диапазон отображения частоты. То есть, если мы там до 80 только смотрим, вот, то можем, соответственно, сократить этот диапазон, чтобы более детально все это смотреть. Еще важный момент, касаемый гибридных режимов, он так аналогичен режиму SPL, то есть у нас здесь параметры гибридного режима, который у нас идет в замере параллельно с замером АВГ. То есть, допустим, если мы подключили датчик тока напряжения, это будет режим PWR. Вот мы здесь видим вольтаж, ток, мощность. Параметры совершенно такие же, как в режиме PWR, который мы разберем в следующих видео. Помимо PWR у нас может быть также SQL, то есть мы можем замерять музыку не только на низкочастотном звене, но и на высокочастотном, и поставить, допустим, в одну машину одновременно и микрофон, и датчик давления. Тоже такие форматы есть, особенно в Латинской Америке проводят соревнования. Ну, соответственно, здесь настройки идут аналогичные режиму SQL, который мы тоже разберем в будущем. Вот, ну мы с вами рассмотрели основные, в общем-то, параметры режима AVG, режима, на котором делается Bass Race, который для замера музыки на низкочастотных сигналах сабового звена. Общие параметры здесь схожи с режимом SPL, но единственное, отличается алгоритм и скорость замера. С вами был Кирилл, это SPL Lab. До новых встреч!